первым овертаймом в этом сезоне ну и вообще впечатление матча почему как бы в три четверти одна игра была в четвертой совсем другой пульсар. играл четвертый в, в пятом ну, я бы сказал что разделил бы игру не на три четверти а где-то на две половины <мазать> потому что в первой половине получилась игра кто больше забьет практически э -э с защитой хотя Трудно было защищаться агрессивно, потому что вы видели, что за первую половину мы уже имели э, столько фолов, э, практически в два раза больше, чем соперник, и любое касание интерпретировалось как фол. И, конечно, при, таком, при такой интерпретации очень тяжело э, агрессивно играть в защите. Вот. Поэтому где-то получился такой открытый баскетбол, и вы видели тренерский штаб кричали не трогать, не фалить вообще, любое какое-то касание вот, приводило, и столько много очков мы получили после пробития штрафных соперникам. в третьей четверти, если ну, в третьей четверти уже было, конечно, совсем по-другому, но опять же много было нереализованных возможностей и забитых мячей, опять дали пропустить. А потом И в четвертой четверти, конечно, э, заиграли, но ну, опять же, защищались. В первую очередь забили пару быстрых мячей, легких мячей, хотя вы видели, что сегодня потянули больше на себя, взял Масюк и Коровяков Женя. Вот, хотя вы видели, да, два прохода, Женя просто в пустую корзину уже обыграл всех и мячик не забил, когда тоже было очень важно. Ну и, конечно, подбери мяч Андрей Артемович в последней атаке, то игра бы закончилась, наверное, в четвертой четверти. Ну, хорошо, что в овертайме ребята собрались и как делал, для нас А в чем вот секрет такого ну, или неудобства стали, как вы можете объяснить? Ну, все-таки команда вроде такой, ну, не сказать, что су супер там игроки. А все-таки вот вам и на выезде неудобно с ними было играть. Довольно-таки добротная команда и опытные игроки. Секрет, я не знаю, секрет по большому Может быть, где-то еще ребята где-то не, донастроились, до, недо... соперника. это еще дало э, свой какой-то недонастроенный игру. Но самое главное, сейчас мы строимся на завтрашнем игру, чтобы завтра было тоже получить был, -то... результат. Okay. Спасибо, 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 спасибо.